Наш эфир продолжает команда «Краина онлайн». Как всегда, наши коллеги находят темы, которые в первую очередь турбуют общество. И сегодня не выняток. Доброго ранку, Україна це країна онлайн. Сьогодні п'ятниця. Упродовж цілого тижня ми обговорювали самі значущі події цього літа. Одна з таких на медані незалежності прибрали барикади. Якщо ще у січні це здавалося кощунством і посяганням на свободу та гідність українців, то вже наприкінці серпня самі учасники революції допомагали вантажити покришки, вивантажували мішки із піском, прибрали сміття. Майдан Незалежності став символом революції гідності. Як увічнити пам'ять героїв, говоримо сьогодні. На Майдані Незалежності змінилася Україна. Змін, мабуть, і потребує сам Майдан. Про те, якими вони будуть, ми запитаємо в головного архітектора столиці Сергія Целувальника. Сергій Анатольович, добрий ранок. Добре. Отож, які зміни будуть на Майдані Незалежності? Е, ну, знаєте, лі історія такова, Києва. Київ бере своє на человека ще птипталії, то тобто у нас. перманентный город, понимаете. И на этом самом месте, где мы стоим, поскольку рельеф Киева и транспортная схема не меняется уже много-много лет, происходили события исторические такой силы. Я их называю осевые, такие же, как и события последней нашей весны, февраля, осевые события для судьбы страны. То есть вы говорите про то, что нужно давнейшую минулость поединить с более современными? Конечно. И сделать но... какой-то такой микс, каким он будет концептуально? Ну, во всяком случае, если говорить это слово, не наш а микс, то, во всяком случае, надо тщательно разобраться, что здесь лишнее. Ну, я же не буду сейчас сразу раскрывать все карты, моего собственного мнения, но люди говорили о том, что если бы вместо вот этих э, фонарей, которые освещают подземное пространство торговых центров, и также здесь, с этой стороны, если бы вместо них были зеленые пространства со скамеечками, деревьями, травой, то, может быть, это была бы не худшая память для тех, кто создал события сегодняшнего дня или вернее самосознание Украины, которое сегодня во всем мире отмечается как наиболее высокое и осознанное. Ну, убрал бы, например, дриб вот э, скульптурный, который здесь уже есть. Понимаете, когда стоит вопрос о том, чтобы увековечить память сотни небесных, казалось бы, поставить памятник, монумент, мемориал. Я сейчас не берусь, как формально будет называться художественное произведение, но ему и ставить, в общем-то, нет. Не потому что нет места, поставить можно где угодно, а смысл. Когда идет осмысление таких событий, то очень важно не торопиться и не делать горячку. Как говорят, не пороть горячку. Каждый вторник 18 часов в доме архитекторов. Украины, дом архитектора называется, вот здесь за моей спиной на улице Гренченко, на третьем этаже в большом зале за огромным-огромным зеленым столом собирались люди, которых никто туда не гнал палками. Люди приходили по нашему зову, по информации, которая была распространена в интернете, на фейсбуках, на группах на... и так далее. И приходили люди совершенно разного возраста, разной специализации, разного, может быть, даже отношения к событиям, которые обсуждались. И вот на таком публичном обговорении, все называется, у нас получился, слава богу, получился с первых же дней, получился диалог. И этот диалог был не пустышкой, которая, знаете, заговорить проблему, есть такой термин. А это был абсолютно конструктивный диалог разных слоев, возраста, специальности людей. В итоге этого обсуждения, я еще раз говорю, что это был накопительный итог, мы пришли к осознанию все вместе и даже проголосовали, и подписи собрали, проголосовали за то, что конкурс мемориальный и конкурс этот на более широкую тему, нежели просто э, монумент... Сергей Анатольевич, уже зрозуміло, что деякі объекты, такими, якими они были, очевидно, уже не будут никогда. Ну, будинок проспилок, який в те сумни часы э, сгорев, какая доля годчика, какая и Здание, вы сказали, сказали сгорело, но вот не совсем так. Здание не сгорело, а пострадало от огня, причем в некоторых частях, и в основном это часть вот угловая, приближающаяся к углу, вот, который на нас смотрит. Э, у Киевской на организации находится за моей спиной по крещатику небольшое крыло, и самое длинное крыло э, вдоль Майдана это ФПУ. Э, суть в том, что После визуальных обследований, после уже событий, которые было сделано молодым человеком, талантливым, опытным уже кандидатом наук, он сделал визуально все, кстати, он был участником событий отчасти, сделал наблюдение и высказал, что да, есть пострадавшие конструкции и так далее. Возникли мысли о том, что, подождите, давайте сначала сделаем инструментальное обследование. Я же не специалист. Вот там молодой человек сказал, что уже есть разрушенная конструкция. Может быть, надо поменять эти конструкции. Может быть, не надо менять, а вообще посмотреть на это здание с точки зрения новой функции, которая предложена была здесь, на Майдане, и широко обсуждалась. Функция была такая, что где-то нужно разместить, и, скорее всего, здесь именно, где было все революция происходила, где-то здесь поблизости надо разместить музей гидности, едности украинского народа, это Майдан, это Небесной Сотни. И, ну а как ты его разместишь, если здесь конструкции в этом здании 6 на 6 и 6 на 3 даже метра? То есть это ячейки по 5,5 метров, понимаете, шире и в кость. Там зала музейного не сделаешь. Поэтому э, я сказал, давайте обсудим уже такой вопрос, что если э, сделаем, сделаем э, такое обследование, если оно покажет, что значительное разрушение, то можно подумать и о э, сносе здания, устройство э, основания Правильно, потому что это здание было построено в 1978 году, а гораздо позже, в 2000-х годах, были, в 2001 был построен подземный на 12 метров э, вглубь. Э, комплекс этот торговый. Но я могу сказать, что сама вы видите вот эти шесть улиц, которые сходятся между домами, сходятся с верхнего города сюда вниз. По этим улицам как по поверхности, так и подземные воды, или сводили свои воды вот на, это, на эту площадь, которая имела еще название, и рядом с ней местность называлась Козье болото. Потому оно и было болотом, что вода, эта грунтовая, она уходила постепенно под крещатиком и уходила в сторону, расряжалась в сторону Днепра. Поэтому, когда строили вот этот вот это сооружение подземное, то появились некоторые подвижки в зданиях, ну, мы уже назовем их микроподвижки, но открытые двери после строительства этого комплекса закрыть уже было нельзя. Поэтому я поинтересовался, всего лишь 18 метров от стены до стены. Что ж там, если этот дом строился раньше и строился на ленточных фундаментах и на песчаной подушке под колонны, в стаканах. И спросил я на скидку, я там не был внутри. Я спросил, там, наверное, у вас влажно в подвале? Да, у нас там вода даже стоит. Я говорю, ну вот вам баражный эффект. То есть та вода, которая не может в короткое время э, уйти отсюда, она распространяется и охватывает в и Тогда вот еще один э, прием: что давайте, может быть, подумаем, э, воспользуемся этим моментом и сделаем такое хирургическое вмешательство, да. новую архитектуру, новые колонны, поставим шире пролет 800 на 800, сделаем подземный паркинг, он очень нужен в Киеве, в центре здесь, в ваш будет паркинг. Вот. И таким образом эти новые увеличенные шаг конструкции, он позволит здесь сделать музей. А в угловой части можно даже чуть поднять здание, сделать музей, который устремлен, небесной сотней, который устремлен в небо туда, в рай. Потому что вот эта башня, которую вы видите, она э, возникла такая уже э, вынужденной. Потому что Александр Малиновский, который является автором вместе с Александром Владимировичем Комаровским, они уже оба покойные. Один из них, вот Малиновский, он умер в процессе создания этого здания, строительства. И поэтому, уже учитывая какие-то обстоятельства, чтобы поднять в этой точке, обратите внимание, Крещатик в этом месте делает плавный поворот и воспринимается как от Бессарабки, так и от площади Европейской этот угол воспринимается. Поэтому архитекторы хотели его чуть-чуть поднять и сделать акцент на нем вот как вы видите акцентные сооружения вот то но не нашлось ни денег ни особых возможностей И поставили вот такой вот элемент часы вот. Он не тянет на куранты, на Биг Бен, например, он не тянет. А Киев тянет на то, чтобы посоревноваться с Лондоном, я считаю. Вот. Поэтому такое предложение мое было высказано, гипотетически. Еще раз повторяю, что главный архитектор не является человеком, который решает быть так или это, предлагает, осмы... дает мнение. Это мнение мое было высказано на заседании Комитета Верховной Рады. Меня поддержали поддержали бывший руководитель Киева и представители этого комитета и другие, что надо заняться тем, чтобы взвесить все тщательно и э, сделать такое решение. Однако, я так понимаю, что этого ничего не будет, по одной простой причине, что сегодня лихорадочными или какими позволительно темпами ведутся ремонтные работы и собственник просто займет это здание так, как он его занимал раньше и сдаст все, что свободное в аренду, как он это издавал до сих пор. Вот. Поэтому в конкурсе все-таки, в конкурсе я вам не сказал о том, может быть, сейчас от Дома профсоюзов, я вернусь на секундочку к задумке, которая на сегодня существует. Мы э, от конкурса на памятник Небесной Сотни пришли к более широкому конкурсу на реконструкцию, регенерацию э, ядра центра Киева, вот в этой в зоне революционных событий. Это Институтская, это Грушевского, Европейская площадь, Крещатик, сам Майдан, что с ним делать, вот эти здания профсоюзов, э, здания э, Українського дому Свінтович, одне з питань вулиця Інститутська, вона залишиться пішохідною, такою як вона зараз, є тимчасово, чи вона відкриється рух і як планують просто тут на цьому місці вшанувати пам'яті героїв? Ну, ви знаєте, я би не рискнув бути пророком, тому що ми говорили з вами, о том, що конкурс все-таки організований і якщо буде. жюри, а жюри общественное, не скученное сверху, не какое-либо заангажированное. И экспертный совет тоже э, общественный. Так вот, э, если будет такое решение, что эту улицу надо сделать э, не проезжей, пешеходной, и таким образом она войдет в какое-то э, решение мемориала, то ну, будет так но вот то, как просто уже сами люди сделали вот так вот, выложив остатки от баррикад, кирпичи, эти плитки, плитки, фемы так называемые, установив там портреты, это уже какой-то вот народный подход и может быть он тоже может войти в конкурсное решение, почему бы и нет? Кстати говоря, одну из предложенных нами на конкурсе мест мы предложили четыре места. При этом мы сказали, что участник конкурса может сам выбрать место, которое он посчитает нужным. Это вот является таким ноу-хау, как говорят. А здесь, если посмотрите вот там за мостиком, слева видно выступающая гранитная стенка с ограждением, лестница, которая ведет прямо к Октябрьскому дворцу. И вот на этой средней промежуточной площадке там есть три одикулы, ниши, которых и сама свободная территория треугольного этой площадки, полукруглой площадки, которая одна из, которая может быть решена и по теме завершится таким апофеозом именно этих монументов. Еще три площадки. Одна предложена выше Октябрьского дворца, там, где котлован с демонтированного недостроя концертного зала. Одна напротив, там, где стоит Каплычка, это вторая очередь гостиницы «Украина». И третья площадка на улице Грушевского, внизу, на пересечении с парковой дорогой, напротив входа на стадион «Динамо», где на том месте, где раньше находился памятник на Новильском. Вот. Кстати, там наиболее подготовленное место, но все эти места имеют прямое отношение к событиям и гибели ребят, не только ребят и взрослых людей в период революции. Поэтому есть разные примеры, мы все это обсуждали. Ну, например, есть такой приемка комплексный такой памятник, где, например, в, на местах это все, кстати, тщательно зарегистрировано. Есть ребята с такой идеей, она у нас там в этом обсуждении присутствует, которые тщательнейшим образом зафиксировали каждое место, где был убит. И вот есть мнение о том, что, может быть, было бы очень красиво, если бы э, в мощении вместо э, обычной брусчатки появились бронзовые, латунные такие плиты с именами погибших, и вмонтирована была бы такая э, фонарь, ну, лампа-прожектор маленький, который бы давал э, вертикаль ночное время вертикальные лучи, скажем, там, красного цвета, в то время как в других местах могли быть такие же, Рішення гібалікади стає наприміра і боліби другого тінки. Серніточу дякую вам за розповідь. І нагадаю, ми сковорили про те, яким буде майдан незалежності вже в найближчому майбутньому. Це нам розповів головний архітектор столиці Сергій Целувальник. Це була країна онлайн, країна такою, яка вона є. До наступних включень.